Всем привет! Сегодня я в Риге и лечу из Рижского аэропорта в Манчестерский. Если вам интересно, как там в аэропорту, то подписывайтесь на мой канал и полетели вместе! В Манчестере сегодня пошел необычно густой снег. Ну, не то чтобы гуще, чем в Латвии, но для Великобритании это очень необычно. А что это значит для британцев? А то, что все дороги, все заведения, весь общественный транспорт обычно закрывается. Манчестерский аэропорт был не исключением. И, садясь на автобус в аэропорт, мы еще не знали, чего именно ожидать. Никакой информации по поводу нашего рейса еще не было. Но об этом позже. А сейчас давайте расскажу вам, как доехать на общественном транспорте из центра Риги до Рижского аэропорта. Туда ходит один автобус, номер 22, и ходит он каждые 20 минут. Последний автобус уходит из центра города в 23:35 и потом большой промежуток, почти что до 6 часов утра. Если вы опоздали, то придется ехать на такси. Здесь не работает ни Яндекс.Такси, ни Uber, но есть Bolt. Такси по приложению Bolt стоит где-то 10 евро. Ах да, внимательные среди вас наверняка заметили, что автобус едет всего 37 минут. В будущем между новым терминалом Рижского аэропорта и железнодорожным вокзалом будет ходить Аэроэкспресс-поезд. Можно будет доехать из аэропорта прямо в центр города. Строительство началось в 2021 году, и все должно быть готово к 2030 году. Ну а вы, мои зрители, наверняка тем временем заметили, что автобус выехал из центрального города и теперь едет по спальным районам Риги. Изящный рижский ар-нуво, ажурный романтицизм, строгая геометрия вертикального модерна, неоклассика, а потом отголоски стеклянных джунглей, ну и, наконец, суровые советские многоэтажки сменились аккуратными частными домиками. Быстро оставив и их позади, автобус выезжает на объездную дорогу. Отсюда уже совсем недалеко до терминалов аэропорта. И если вам не удалось побывать за городом, то здесь можно тайком взглянуть на то, как примерно выглядит латвийская природа. Большие просторы и леса. Но и зимой, конечно, не все покрыты снегом. По автомагистрали автобус едет где-то минут 7. И потом поворачивает налево на площадь аэропорта. Если вы следите за путешествием на Яндекс или Google или любых других картах, легко подумать, что вы уже приехали, но не спешите выходить. Даже если вдали вы уже разглядели самолетики. Автобус сделает еще 2-3 остановки перед тем, как доехать и высадить вас прямо на входе в аэропорт. Так что ждите, пока вы увидите вот это вот здание. Уже внутри Рижский аэропорт разделен на разные зоны посадки, но здесь не нужно волноваться, остановка всего одна и вход в аэропорт тоже один. Так что вышли и пошли. Итак, заходим. Сразу налево стойки регистрации. Если вам нужно получить билет или сдать багаж, то вам туда. Если с собой только ручная кладь и билет на руках, то поворачиваем направо. Здесь же можно проверить статус вашего рейса. Вот так мы и узнали, что наш задерживается уже на час. Но что делать? Пошли дальше. Перед проверками у вас будет еще одна возможность зайти в магазин. Вот он налево. А направо есть аптека, если нужны какие-либо медикаменты, которых нет в других странах. Проверка билета автоматическая. Можно отсканировать QR или штрих-код, но если не справитесь, то вам обязательно помогут. Проход через металлодетектор тоже безболезненный. Правило на перевоз жидкостей все такое же. Максимум 100 мл, но особо не придираются, не заставляют все вытаскивать, складывать в один пакетик и так далее, как в Западной Европе. Потом проходим в зал. Прямо же здесь есть обмен валюты. Потом поворачиваем направо, и здесь карта аэропорта. Можно найти те самые зоны посадки А, Б и С. А потом, как обычно, duty free. Давайте посмотрим, что здесь продается местного. Из самого интересного здесь, конечно же, шпроты. Потом различные заготовки, варенье, соусы и так далее. Латвийский шоколад и конфеты. Да-да, даже с рижским бальзамом. Можно даже купить черный хлеб и различные сыры. Уйма магнитиков с различными видами Риги. И, конечно же, рижский бальзам.
а теперь его очень много. С вишней, с черной смородиной, с шоколадом и мятой, с эспрессо, ну и, конечно, классический. Вот та оранжевая бутылка – это джин с облепихой. Ну и есть, конечно, подарочные наборы. Из шоколада советую самую классику – серенаду. Белочка тоже неплохая. Чернослив в шоколаде очень вкусный. Зефир тоже рекомендую. А вот печенье, ну, просто печенье. Но, если честно, советую пройти duty-free мимо. Идем немного вперед и сворачиваем налево в зеленый магазинчик Roots. Здесь самая большая концентрация и разнообразие латвийского добра. Может, здесь лежат те же самые сыры, а вот икра только здесь. Но этим, может быть, вас не удивить. Давайте посмотрим на шпроты. Вот вы где-нибудь еще видели шпроты в яблочном соусе? А вот в таких баночках полный набор стоит 18 евро. Здесь же кожаные подделки, различная керамика, котики, ежики. В кадр не попала витрина с янтарем. Если не успели купить бусы или сережки в городе, то здесь у вас еще есть возможность. А также ручки, карандаши, ложки, наперстники, значки, галстуки, ремни, обручи, браслетики. Цены не особо демократичные, но в аэропорту все дорого. Коллекция рижского бальзама здесь оформлена значительно серьезней. Выбор подарочных наборов тоже богаче, как и выбор магнитиков. Но не советую здесь их покупать. Смотрите, сколько стоит вот этот. Ладно, пошли гулять дальше. Само здание аэропорта довольно интересное. Мне особенно нравятся его зеленые жители. Оформление из живых домашних цветов придает ощущение домашнего уюта, особенно когда за окном снежная зима. А вон как раз люди идут домой, на посадку, через коридорчик, вниз и на самолетик. Мы, конечно, все еще надеемся, что мы сделаем так же очень скоро. А пока дальше гулять под стеклянными сводами. Чем-то напоминает парник, да? По зданию аэропорта хорошая разметка. Везде висят трафареты, направляющие в 3 разных зоны. В Великобританию самолеты улетают из зоны С. По дороге, кстати, и стойка трансферов. Здесь зона Б заканчивается, и нужно пройти длинный коридор мимо посадочной полосы к зоне С. По левую сторону коридора длинная галерея и окон во весь рост. Здесь можно наблюдать за самолетиками. Вот и задвигает самолетик от Air Baltic на посадку. По правую сторону коридора идет стена, а на ней фотовыставка из гор. Вот так посмотришь, и сразу хочется купить аэробилет куда-нибудь подальше, к снежным вершинам. На протяжении всего коридора есть удобные стойки с зарядками для телефонов и компьютеров. Много сидений и трафаретов. Если ваш самолет задерживается, так же как и наш, то время лучше всего провести здесь. Туалеты же есть в начале и в конце коридора. Также в конце коридора, повернув направо, вы найдете удобную зону с диванчиками и 4 разных заведения, где можно перекусить. Одно из них специализируется в кофе, но самый дешевый кофе или горячий шоколад в автомате. Там он стоит 2,80 евро. Все остальное значительно дороже. В конце паспортный контроль, и после него выход на посадку. Но я забегаю вперед. Идя по тому самому длинному коридору между зонами Б и С, мы узнали, что рейс задерживается уже на 2 часа, и решили подождать там. Порадоваться за тех, кто летает без задержки. А тем временем самолет задерживался все больше и больше. На 3 часа, 3,5, 3 часа 40, 4, 4,40, 5, ну и потом уже 6. А мимо нас, как назло, люди улетали домой. Причем даже в Англию самолеты вовремя улетели и в Лондон, и в Эдинбург. Только в Манчестер были проблемы. Иронично, перед нами танцевала балет снегоуборочная техника, в то время как в Манчестере не могли справиться с легким снежком. И, к сожалению, так происходит каждый год. Каждую зиму. А латвийский солнечный день достаточно короткий, и начались сумраки. Небо начало набираться краски, и палитра разлилась пастельными цветами, а потом запылала, как феникс. За час до очередного назначенного времени мы решили пойти на посадку.
Кстати, здесь большой трафарет, который объясняет будущее строительство в Рижском аэропорту. Ну а вот и паспортный контроль. Здесь меня держали еще минут 30, потому что на въезде в страну какой-то пограничник забыл поставить мне штамп. Но никакого допроса не было. Девушка просто поговорила с начальником, поставила штамп на выезд, вернула паспорт, и я прошла на посадку. Здесь мы нашли уже остальных пассажиров. Как и мы, они тоже ждут уже 6 часов. Очередь уже выстроилась, а самолета за окошком все нет и нет. Вон стоит тележка с багажом и тоже скучает под ночным небом. Но вдруг случилось чудо. Подъехал самолет Ryanair. И все, конечно же, зажглись. А вдруг это наш? Он медленно тащился мимо, пока мы не потеряли всю надежду. Но в самом конце все-таки завернул. У нас начали проверять посадочные талоны и потихоньку пропускать, вы догадались, в очередную очередь. Здесь мы мирно стояли и смотрели, как люди спускаются с самолета. Потом самолет еще чистили. Нам строго наказывали ничего из этого не снимать и убрать телефоны. Потом сжалились и выпустили на улицу. И здесь мы постояли еще минут 10. Но мы все-таки дождались звездного часа. Ленточку сняли, и мы пошли к трапам самолета. Как вы заметили, здесь все пешком. Вверх и вниз по ступенькам мы идем с чемоданами, таща их на себе. Я уже почти что зашла в самолет, но не тут-то было. Опять очередь. Но на сей раз по уважительной причине. Один из пассажиров был на костылях. Таких пассажиров поднимают на специальном трапе в конце самолета. А как назло, сиденье у него было в самом носу самолета. И мы ждали, пока он пройдет по всему коридору. Уже внутри у многих людей, которые покупали билеты вместе, оказывается, что сиденье порознь. Ryanair делает это нарочно, чтобы заставить людей заплатить за сиденье при регистрации. Но не на тех напали. Люди свободно разговаривают и обмениваются местами. И садятся рядом с родными и близкими. Пока мы ждем, давайте почитаем табличку безопасности. Но каждый раз, когда я ее вижу, я думаю о бойцовском клубе. You know why they put oxygen masks on planes? So you can breathe. Oxygen gets you high. Тем временем за окном Air Baltic свободно прилетает. Работает в свободном режиме. В следующий раз полечу не с Ryanair, а с Air Baltic. Ну вот, все, мы сели, весь багаж упакован, все пристегнулись. Нам рассказали про безопасность, и самолет наконец-то отчалил. Скоро мы остановились опять. Здесь у нас небольшая обработка антифризом, чтобы мы не замерзли при холодных температурах. А вот выехав почти что уже на взлетную полосу, мы остановились опять. И стояли здесь еще где-то минут 20. Бесплатный интернет из аэропорта здесь уже не работает, а за окном полностью чернота. Делать нечего. Хорошо, что у меня есть книжка. Сейчас читаю Шантарам. Вот начало было бойкое, а потом от 100 до 200 страницы как-то медленно. Но вроде как история опять набирает ход. Несмотря на все, мы все же взлетели. Полет должен был быть днем. Я очень надеялась увидеть Ригу и Манчестер с воздуха. Это, к сожалению, теперь не случится, но хотя бы мы летим. Огоньки Риги ночью выглядят вот так. Красиво, но мы очень быстро их пролетели, и потом за окном было просто черно. В воздухе мы были где-то часа 2,5, и потом за окном начал проглядываться Манчестер. С Ригой, конечно, не сравнить. Манчестер во много раз больше столицы Латвии. И аэропорт здесь больше тоже. Манчестер – один из самых занятых аэропортов Великобритании. При посадке вещи пошли своей чередой достаточно быстро. Самое обидное было то, что, выйдя из самолета, мы так и не нашли снег. Его, как говорится, след простыл. И чего мы ждали все 6 часов в Рижском аэропорту, непонятно. Ну ладно, бог с ним. При входе в аэропорт нужно забраться аж на 2-й этаж с чемоданами в руках. Забудьте про лифты и эскалаторы. А вот паспортный контроль проходится очень-очень быстро. Все на автомате. Не бойтесь очереди, она на месте не стоит. С самолета до двери аэропорта всего минут 10-15. И вы в Великобритании. Добро пожаловать!
Здесь же указатель на автобус и трамвай. Из аэропорта можно доехать в центр города на общественном транспорте. А прямо справа от выхода киоск по приветствию украинцев. Надеюсь, информация была полезная. Как и всегда, если есть какие-либо вопросы, оставляйте в комментариях. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал и поедем дальше вместе. Путешествуйте больше. Это хорошо для души.